У нас в последнее время участились случаи хищения контактного провода на маршруте номер 5, бывшем маршруте, который мы собирались восстанавливать. Это улица Современная, и на улице Добровольского. Большая просьба к жителям нашего города, если кто-то видит, что в ночное время на контактных сетях или где-то происходит подозрительные лица, пытается набросить там провод или пытается срезать его, просьба сообщать в городе, городской отдел внутренних дел. По телефону 102, либо в наше управление. Это два телефона, которые действуют, работают круглосуточно. 39946, 46 353 88 И Перед началом военных действий, для того, чтобы запустить движение по пятому маршруту, необходимо было 1 миллион 400 тысяч освоены, которые были выделены с государственного бюджета. И вот эти вот хищения, которые происходят буквально каждую неделю, прилик к тому, что необходимо для восстановления контактной сети около э, более 2 миллионов и плюс миллион четыреста для того, чтобы запитать тяговую подстанцию номер пять.